Украины. Избиратели, мы сегодня видим людей, которые не умеют читать на украинском языке. Мы видим сегодня выступление людей, которые не считают регламент Украины. Хочу обратить внимание безграмотных депутатов о том, что в соответствии со статьей номер два регламента... Часть третья. Язык ведения заседаний Верховного Совета Украины определяется статьей номер 9 закона Украины об основах языковой государственной политики. А в закон об основах языковой государственной политики говорит о том, что заседание Верховного Совета депутат имеет право выступать на государственном языке, либо на другом. Таких у нас 18. Фракция партии регионов отличается от тех, кто не умеет читать даже на украинском языке, в том, что мы слышим всех, мы даем возможность выступать всем. Однако мы уважаем народ Украины. Мы призываем сегодня народ Украины оценить качество этих депутатов. Вы доверили парламент тем людям, которые не читают даже собственные законы Украины, не уважают и регламент. Мы, конечно же, поддерживаем кандидатуру нашего кандидата Владимира Васильевича Рыбака, как наиболее грамотного, толерантного депутата, который здесь присутствует. И я полагаю, он все сделает для того, чтобы парламент работал в интересах Украины, а не в интересах фашистующих организаций. Спасибо народу Украины за поддержку фракции партии регионов мы поддержим кандидата на пост спикера рыбака Владимира Васильевича. Спасибо. Дякую Слово для выступу, надается народному депутату от фракции Батьківщина Канівцю. Будь ласка, коллеги, прошу заспокоиться. Слово надается Канівцю. Я, я прошу. говори. Я прошу передати слово Арсенію Петровичу Яценюку. Прошу, депутатів. Прошу, передати. прошу передати слово Арсенію Яценюку. Слово надається народному депутату Яценюку. Будь ласка, Арсений Петрович. Будь ласка. Арсений Петрович, будь ласка, може ви з місця будете? Что сегодня Андрей, привозванный нам, на жаль, не помогает.